немножечко Сука, позднее, ты ебала, Поз... ох ты ёб твою, Филипп, Филипп, я тебе большой, охуеть, Филипп, не стоило вот так прям начинать сразу, я тебе говорю серьезно, чувак, я тебе благодарен за вчерашнее, но если ты, у тебя эти деньги как-то, я не знаю, там со стипендии или ты их там заработал, пожалуйста, а не надо, пожалуйста, не стоит, я не хочу выкачивать из тебя последнее, 900 рублей. Я не успел стрим нажать кнопку запустить трансляцию, как а, а, уже такое все произошло. Ну, это ужасно. Это реально ужасно. Значит, сейчас будем... Бля, Филипп, большое тебе спасибо, конечно, огромное за 900 рублей. Большущее. Филипп, тебя прям как Сережа зовут. Кто не в курсе, Сережу хотели назвать Филиппом в детстве. Сука, ты вот, я блядь! Прод... Продолжим. О, господи. Ну и вот и вот и что мне вот говорить на это сейчас? Ты, чувак, я уже купаюсь в твоих деньгах. Я не знаю, мой мопс уже ходит в супер крутых собачьих шмотках, ему лично сам Дольче на пару, блядь, не Дольче этот, как его? Короче, сам я забыл имя этого дизайнера, модельера. Ну его нахуй. Короче, вот лично он для моего мопса уже делал одежду, чувак. Я все, я уже задолбался. Ты понимаешь, у меня от кокаина уже вся слизистая носа больная. Я не могу нормально разговаривать. У меня постоянный насморк. Ты знаешь, как кокаин влияет на здоровье и психику в целом? То есть со здоровье хрен с ним. Но с психикой я же ненормальный становлюсь. Я постоянно ору. Я... О, боже мой, Филипп, пощади меня. Почти. Ёбаный нахуй. Еще чуть-чуть. А, ну, то есть ты хочешь пья сдох от передоза? Я понял. Чувак, я не знаю, кто ты, почему так дохуя, почему так неожиданно и, и блять это, блять. А сколько это в Охуеть. Ну-ка, я просто не совсем понимаю уже цену рублям, потому что Охуеть можно, я в шоке, бля. Сука, Ладно. Навали, ебало, блядь. О, а, -а, бля. я кончил. А. А. Блядь. Так, давайте-ка. Э -э два. Охуеть. откуда? Откуда? Кто ты, мать твою? И почему ты появился только вчера? Чувак, я бля, Но... О, как Ночью много Ночью а -а хуй тебе, я тебя наебал, точка хорошего стрима Охуеть, 20, Ебаный, нахуй, кто ты? Кто ты? Мне кажется, а... не, все, у меня уже, у меня просто реально нет слов, у меня ощущение, что когда я сделал тот стрим с дубайской полицией и нахваливал Дубай, один шейх русскоговорящий забежал к нам на трансляцию, и я ему, судя по всему, очень угодил своей внешностью и своими словами, и он теперь меня так благодарит. Спасибо вам, шейх, конечно, большое. Это Я понимаю, для вас это не деньги, а мусор, для вас это не знаю, бумажка, которую вы стелите под своих а, ти этих тигров, леопардов, а, кто там еще бегает в дубайских дворцах, я не совсем знаю. Я никогда дубайские дворцы не видел в глаза, вот, и, надеюсь, никогда не увижу, потому что я умру от зависти, но ладно, блядь.